Эмоции это вообще не передать. У меня сейчас такой приплыл крови, наверное, в голову, что аж шумит. Но, ну, я очень благодарен своим ребятам, что они настоящие мужики. Не хочу ни в чем объединить Киев, но все-таки у них было 4 дня полноценных подготовки, у нас 2. И мы смогли восстановиться. Те ребята, которые вышли, тот же Женя Апанасенко, я его просто... Благодарен, хочу поздравить с возвращением, с прекрасным возвращением. Ну и, в общем, вся игра, я думаю, игра была равная, как «Динамо». У нас понятно, что мы предпочтение отдали им во владение мячом, но мы очень грамотно построили игру на своих выходах. Я думаю, было достаточно выходов. Ротом Динамо. Поэтому игра равна. Ну, Де-то нам більше повезло. Ви правильно говорите, де у нас Бог забрав победу свинірбахче, а здесь десь вернув. я думаю, все хорошо. Лівий фланг сьогодні там були зміни. Чому не випустили Петряка з перших хвилин, замінили каменюку вперше в сезоні. І от як взагалі вам лівий фланг сьогодні ваш? Ну, Каменюк он вийшов, хоча піднаївся в той гріх. Він одним із найших був свинірбахче. Понятно, що десь підсіл. натянулись в заднюю поверхность бердра. Я не стал рисковать, чтобы, не дай бог, не потерять человека. Поэтому а первоначально поставил Эдика, потому что ну, Ваня, вы видели, сколько отдал сил, энергии. Он все игры играет, тоже у нас практически 7 туров сыграл. Поэтому надо было дать передышку. Я думаю, Эдик Соболь справи, справляется как на позиции левого защитника, точно так же и в атаке.